qu'il rencontrait, faisant pleuvoir les coups à droite et à gauche. Enfin, neige et des épaules, et tout ce qui est fait pour les baisers les plus fous. Oh là, mes petits, attirez-le-moi seulement vers le bois, attirez-le seulement, criait Taras. Et 30 Cosaques, parmi les plus rapides, se proposèrent aussitôt pour l'attirer. Et redressant leur haut bonnet, ils s'élancèrent sur le champ pour couper la route aux hussards. Ils fondirent par le flanc sur le groupe de tête, le séparèrent du gros, distribuant ça et là quelques horions, tandis que Golokopitienko frappait du plat de son épée le dos d'Andreï et, tournant bride aussitôt, s'enfuyait aussi vite qu'un Cosaque en est capable. Mais quelle fut alors la fureur d'Andreï! Quel tumulte parcourut ses veines où bouillonnait son jeune sang! Enfonçant ses éperons tranchants dans les flancs de sa monture, il s'élança à bride abattue à la poursuite des Cosaques, sans se retourner, sans voir que derrière lui, une vingtaine d'hommes seulement parvenaient à le suivre. Les Cosaques, cependant, galopaient ventre à terre et se dirigeaient droit vers le bois. Emporté par l'élan de son cheval, Andreï était tout près d'atteindre Golokopitienko lorsque soudain, une main vigoureuse saisit la bride de son cheval. Andreï se retourna, Taras était devant lui. Il trembla de tous ses membres et pâlit soudain. « Eh bien, qu'allons-nous faire maintenant ?» demanda Taras en le regardant droit dans les yeux. Mais Andreï ne savait que répondre et gardait les yeux rivés au sol. « Alors, dis-moi, petit, les Polonais t'ont-ils été d'un grand secours ?» Andreï restait muet. « C'est comme ça que l'on trahit sa foi, que l'on trahit les siens. Eh bien, tu vas voir, descends de ton cheval. » Docile comme un petit enfant, il descendit de son cheval et se plaça, plus mort que vif, devant Taras. « Reste là et ne bouge pas d'une semelle. C'est moi qui t'ai engendré, c'est moi qui vais te tuer, » dit Taras, et faisant un pas en arrière, il prit le fusil qu'il portait à l'épaule. Andreï était pâle comme un linge. Ses lèvres remuaient, prononçant un nom, mais ce n'était pas le nom de sa patrie, ni celui de sa mère, ni celui de ses frères. C'était le nom de la belle polonaise. Taras tira. Tel un épi de blé abattu par la serpe, tel un jeune bélier qui a senti pénétrer jusqu'à son cœur la lame mortelle, il courba le front et s'écroula dans l'herbe, sans avoir proféré un seul mot. Le meurtrier s'arrêta et regarda longuement le cadavre privé de souffle. Mort, il était encore beau. Son mâle visage, qui naguère encore respirait la force et possédait aux yeux des femmes une invincible séduction, exprimait toujours une merveilleuse beauté. Ses noirs sourcils, pareils à un velours funéraire, faisaient ressortir la pâleur de ses traits. Il avait tout ce qu'il faut pour faire un Cosaque, dit Taras. La taille haute, le sourcil noir, le visage d'un gentilhomme, le bras ferme dans la bataille, et le voilà mort, d'une mort sans gloire, comme le plus lâche des chiens. « Qu'as-tu fait, père? Est-ce toi qui l'as tué ?» dit Ostap, qui survint sur ses entrefaites. Taras acquiesça d'un signe de tête. Ostap fixa longuement les yeux de son frère mort. Il fut pris de pitié pour lui et déclara aussitôt: « Nous devrions, mon père, lui faire une pieuse sépulture afin que les ennemis ne puissent outrager sa dépouille, ni les oiseaux rapaces la déchirer en lambeaux. »« On l'enterrera bien sans nous, dit Taras. Ce ne sont pas les pleureuses et les consolatrices qui vont lui manquer. » Pendant quelques instants, il se demanda s'il devait jeter son corps en pâture au loup gris ou épargner en lui le mérite chevaleresque qu'un brave se doit de respecter en quiconque. Lorsque soudain, il vit Golokopitienko accourir au galop. « Malheur, Ataman! Les Polonais ont repris des forces, ils ont reçu des troupes fraîches en renfort. » Golokopitienko n'avait pas achevé lorsqu'ils virent accourir Vovtuzienko.
Malheur à Taman, encore de nouvelles forces qui arrivent. Vovtuzienko parlait encore lorsque Pissarienko accourut à toutes jambes, sans son cheval. Que fais-tu là, père? Les Cosaques te cherchent. On a déjà tué l'ataman de quartier des Vulitchki. On a tué Zadoroni. On a tué Tchelevutchenko. Mais les Cosaques tiennent bon. Ils ne veulent pas mourir avant de t'avoir regardé en face. Ils veulent être vus de toi avant leur heure dernière. Un cheval au stap, dit Taras. Et il partit rejoindre ses hommes, se hâtant afin de les trouver encore en vie, afin de les regarder une fois encore et de leur permettre de voir une fois encore leur ataman. Вот и наша победа! Раздались со всех сторон запорожские голоса, затрубили в трубы и выкинули победных хоругвь. Везде бежали и крылись разбитые ляхи. Но нет, еще не совсем победа, сказал Тарас, глядя на городские ворота. И сказал он правду. Отворились ворота, и вылетел оттуда гусарский полк. Гроза всех конных полков, под всеми всадниками были все, как один, бурые аргамаки. Впереди перед другими понесся витязь всех бойчин, всех красивее. Так и летели черные кудри из-под медной его шапки. Вился завязанный на руке дорогой шап, сшитый рукам первой красавицы. Так и оторопел Тарас, когда увидел, что это был Андрей. А он, между тем, объятый пылом и жаром битвы, жадный заслужить навязанный на руку подарок, понесся, как молодой борзой пес, красивейший, быстрейший и молодший всех в стае. Остановился Тарас и глядел на то, как он чистил перед собой дорогу, разгонял и сыпал удары направо и налево. Не выдержал Тарас и закричал: «Как? Своих! Своих, чертов сын! Своих бьешь!» Но Андрей не различал, кто перед ним был, свои или другие какие. Ничего не видел он. Кудри он видел. И подобно речному лебедю грудь, и снежную шею, и плечи, и все, что создано для безумных поцелуев. Эй, хлопьята, заманите мне его к лесу, заманите мне только его, кричал Тарас. И вызвалось тут же 30 быстрейших казаков заманить его. И, поправив на себе высокие шапки, тут же пустились на конях прямо на перерез гусарам. Ударили сбоку на передних, сбили их, отделили от задних, дали по гостинцу тому и другому. А Голокопытенко хватил плашмя по спине Андрея, и в тот же миг пустились бежать, сколько достало сил казацкой мочи. Как скинулся Андрей, как забунтовала по всем жилам молодая кровь. Ударив острыми шпорами коня во весь дух, полетел он за казаками, не глядя назад, не видя, что сзади только 20 человек успело поспевать за ним, а казаки летели во всю прыть на конях и прямо поворотили к лесу. Разогнался на коне Андрей и чуть было не настигнул Голокопытенко, как вдруг чья-то сильная рука ухватила за повод его коня. Оглянулся Андрей. Перед ним Тарас. Затрясся он всем телом и вдруг стал бледен. Ну, что ж теперь мы будем делать? Сказал Тарас, смотря ему прямо в очи. Но ничего не знал на то сказать Андрей. И стоял, потупивший в землю очи. Что, сынку, помогли
тебе твои ляхи. Андрей был безответен. Так продать веру, продать своих. Стой же, слезай с коня. Покорно, как ребенок, слез он с коня и остановился ни жив, ни мертв перед Тарасом. Стой и не шевелись. Я тебя породил, я тебя и убью, сказал Тарас, и, отступив 2 шага назад, снял с плеча ружье. Бледен, как полотно, был Андрей. Видно было, как тихо шевелились уста его, и как он произносил чье-то имя. Но это не было имя отчизны, или матери, или братьев. Это было имя прекрасной полячки. Тарас выстрелил. Остановился сына убийца и глядел долго на бездыханный труп. Он и мертвый был прекрасен. Мужественное лицо его, еще недавно исполненное силы и непобедимого для жен очарования, все еще выражало чудную красоту. Рука была крепка в бою, пропал бесславно, как подлая собака. Батька, что ты сделал? Это ты убил его, сказал подъехавший в это время Остап. Тарас кивнул головой. Посмотрел мертвому в очи Остап. Жалко ему стало брата, и проговорил он тут же: предадим же его, батька, земле, чтобы не надругались над ним враги и не растаскали в его тело хищные птицы. Погребут его и без нас, сказал Тарас. Будут у него плакальщики и утешницы. И минуты 2 думал он, кинуть ли его на расхищение волкам с ромахом, или пощадить в нем рыцарскую доблесть, которую храбрый должен уважать в ком бы то ни было. Как видит, скачет к нему на коне Голокопытенко, беда-атаман, окрепли ляхи, прибыла на подмогу свежая сила. Не успел сказать Голокопытенко, скачет Вовтузенко, беда-атаман, новая валит еще сила. Не успел сказать Вовтузенко, скачет Писаренко, бежит бегом уже без коня. Где ты, батьку? Уж убит куриной атаман Невеличкий, Задорожный убит, Черевиченко убит, но стоят казаки, не хотят умирать, не увидев тебя в очи, хотят, чтобы взглянул ты на них перед смертным часом. На коня, Остап, сказал Тарас и спешил, чтобы застать казаков, чтобы посмотреть на них, и чтобы они перед смертью увидели своего атамана. Mais soudain, une rumeur se répandit dans la foule, et de toutes parts on entendait crier: les voici, les Cosaques! Ils allaient tête nue avec leurs longs toupets. Ils avaient laissé pousser leurs barbes. Ils allaient sans montrer de crainte ni d'abattement, mais avec une sorte de fierté tranquille. Leurs vêtements de beaux draps étaient usés et pendaient sur eux comme de vétustes haillons. Ils allaient sans regarder la foule, sans la saluer. Ostap marchait en tête.
Que ressentit le dieu Taras lorsqu'il vit son Ostap? Que se passa-t-il alors dans son cœur? Perdu dans la foule, il regardait son fils, attentif au moindre de ses mouvements. Déjà, les prisonniers étaient au pied de l'échafaud. Ostap s'arrêta. C'est à lui qu'il revenait de vider en premier ce calice d'amertume. Il regarda ses compagnons, leva la main et dit d'une voix forte: « Oh mon Dieu, fais que tous les hérétiques qui se trouvent ici rassemblés ne puissent, les impies, entendre souffrir un chrétien, que nul d'entre nous ne prononce un seul mot. » Puis il s'avança vers l'échafaud. « Bien, mon petit, bien, » dit Taras à mi-voix, et il courba sa tête chenue et fixa son regard à terre. Le bourreau arracha les guenilles qui couvraient Ostap, on lui lia bras et jambes à des supports préparés à cet effet Mais nous n'allons pas troubler l'esprit des lecteurs en leur faisant un tableau de ces supplices infernaux propres à faire dresser les cheveux sur la tête. Ils étaient le fruit de ce siècle grossier et féroce où l'homme menait encore une vie sanguinaire, uniquement faite d'exploits guerriers qui avaient trempé son âme, mais le rendaient inaccessible au moindre sentiment d'humanité. Ostap supportait les tourments et les tortures comme un titan. Il n'eut pas un cri, pas un gémissement. Même lorsqu'on eut commencé à lui broyer les os des bras et des jambes, lorsque d'horribles craquements parvinrent par-delà la foule jusqu'au plus lointain spectateur, lorsque les demoiselles détournèrent les yeux, oui, même alors, ses lèvres ne laissèrent pas échapper l'ombre d'une plainte, et son visage resta impassible. Taras se tenait au milieu de la foule, la tête baissée, et cependant, il levait les yeux avec fierté et disait seulement d'un ton approbateur: « Bien, petit, bien. » Mais, lorsqu'on amena Ostap à l'endroit où l'attendaient les ultimes tourments de l'agonie, il sembla que les forces commençaient à lui manquer. Et il promena son regard autour de lui. Seigneur Dieu, rien que des visages inconnus, étrangers. Si au moins l'un de ses proches avait pu assister à sa mort. Il n'aurait pas voulu entendre les sanglots et les gémissements de détresse d'une faible mère, ni les hurlements éperdus d'une épouse qui s'arrache les cheveux et frappe sa blanche poitrine. Non. Ce qu'il aurait voulu entendre en cet instant, c'était un homme au cœur ferme qui, d'une parole sensée, lui rafraîchit et consolait à son heure dernière. Et il perdit courage et s'écria, le cœur brisé: « Père, où es-tu? Entends-tu? » »« Oui, je t'entends. » Ce cri retentit au milieu du silence général et fit tressaillir au même instant les milliers de spectateurs. Une partie des gardes à cheval s'élança dans la foule pour la fouiller. Yankel pâlit comme un linge, et lorsque les cavaliers se furent un peu éloignés, il se retourna avec frayeur pour jeter un coup d'œil à Taras. Mais Taras n'était plus à ses côtés. Il ne restait plus trace de sa présence. On retrouva pourtant les traces de Bulba. Une armée cosaque, forte de 120 000 hommes, apparut aux confins de l'Ukraine. Ce n'était plus seulement un détachement isolé, une troupe en quête de butin ou à la poursuite des Tatars. C'était une nation entière maintenant, car la coupe était pleine et la patience du peuple à bout. Une nation entière prenant les armes pour venger ses droits bafoués, ses mœurs honteusement humiliées, la foi et les rites sacrés de ses ancêtres couverts d'opprobre, ses temples souillés, ses provinces soumises aux vexations des seigneurs étrangers, leurs populations opprimées et l'union imposée à son église. Bref, toutes les avanies qui, s'accumulant à longueur d'année, emplissaient le cœur des Cosaques d'une haine farouche.
край дороги, где по полю до самого долу. Толпа вдруг зашумела, и со всех сторон раздались голоса: «Ведут, ведут, казаки!» Они шли с открытыми головами, с длинными чубами. Бороды у них были отпущены. Они шли не боязливо, не угрюмо, но с какой-то тихою горделивостью. Их платья из дорогого сукна износились и болтались на них ветхими лохмотьями. Они не глядели и не кланялись народу. Впереди всех шел Остап. Что почувствовал старый Тарас, когда увидел перед собой Остапа? Что было тогда в его сердце? Он глядел на него из толпы и не проронил ни одного движения его. Они приблизились уже к эшафоту. Остап остановился. Ему первому приходилось выпить эту тяжелую чашу. Он глянул на своих, поднял руку вверх и произнес громко: «Дай же, Боже, чтобы все, какие здесь не стоят еретики, не услышали нечестивые, как мучится христианин, чтобы ни один из нас не промолвил ни одного слова». После этого он приблизился к эшафоту. «Добрый сынку, добрый», — сказал Тарас и уставил в землю свою седую голову. Палач сдернул с Остапа ветхие лохмотья. Ему вязали руки и ноги в нарочно сделанные станки и... Не будем смущать картины адских мук, от которых бы дыбом поднялись волоса. Они были порождением тогдашнего, грубого, свирепого века, когда человек вел еще кровавую жизнь одних воинских подвигов и закалился в ней душою, не чуя человечества. Остап выносил терзания и пытки, как исполин. Ни крика, ни стона не было слышно даже тогда, когда стали перебивать ему на руках и ногах кости, когда ужасный хряских послышался среди мертвой толпы отдаленными зрителями, когда понянки отворотили глаза свои, ничто, похожее на стон, не вырвалось из уст его, не дрогнулось лицо его. Тарас стоял в толпе, потупив голову, и в то же время гордо приподняв очи, и только одобрительно говорил: «Добрый сынку». Все неверно, все чужие лица, хоть бы кто-нибудь из близких присутствовал при его смерти. Он не хотел бы слышать рыданий, сокрушений славой матери или безумных воплей супруги, исторгающие себя волосы и бьющие себя в белые груди. Нет! Он хотел увидать теперь перед собой твердого мужа, который разумным словом освежил его и утешил перед кончиною, и упал он силою, и воскликнул в душевной немощи: «Батька, где ты? Слышишь ли ты?» «Слышу!» раздалось среди мертвой тишины, и весь миллион народа в один миг вздрогнул.
Часть воинских всадников бросились заботливо осматривать толпы народа. Янкель побледнел, как смерть, и когда всадники немного отдалились от него, он со страхом обратился назад, чтобы взглянуть на Тараса. Но Тараса возле него уже не было. Его и след простыл. Отыскался след Тараса. 125 тысяч казацкого войска показалось на границах Украины. Но это уже не была какая-нибудь малая часть или отряд, выступивший на добычу или на угон за татарами. Нет! Поднялась вся нация, ибо переполнилось терпение народа. Поднялась отмстить за посеяние своих прав, за оскорбление веры предков и святого обычая, за разорение церквей, за бесчинство чужеземных панов на христианской земле, за угнетение, за унию, за все, что копилось и сугубилось с давних времен, суровую ненависть казаков. Достойник широкий, сердитый вітер завивав, додолу верби гне високий, горами хвилю підійма. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. І блідий місяць над упору із хмари де виглядав.